На моїх мягких ігрушечок, які мені, мені дала вчителька. Ось такого котика в'язаний котик. Ось такий хвостик у нього, ось лапки. І зараз міняю. Ось такий чоловічик, смайлик. У нього ось такі ручки і ножки. Мій перший сшитий, З щочечками. Зайчик. Вот такие у него сережки. Вот такие ручки. Можно вот так этими ушками повилять. И бантик у него. Вот такая черепашечка. Это я выиграла такую черепашечку. Вот мой любимый цвет фиолетовый. И меняю. Мой первый персонажик, которого я захотела сделать. И он тоже, смотрите, с какими сетками. Он тоже с щечечками. У меня тоже есть палеточка, в которой я делаю щечки. Следующий. Я купила це возле св... Эте... Возле моей. моей этой. Моего вязания. И был, был такой молочный, но, на жаль, он стал такой. Ось такой котик. Хомячок. Антенковый песик. Ось такая жабка. Попугайчик Кэша. Омонгус. Моя первая работа крыска. Второй котик. Шитая флаттершай. Бррр. огромный крыса. Барабанная дробь. Пебель. Он умеет прыгать. Он умеет делать вертушку. У него вот такой хвост, глазки, все есть у него. И это видео подходит к концу, потому что вам с вами попрощается Бонни и Зара. Всем пока!